Два Костромича, земляки у нас служили, дружба горяча. Два товарища, два друга, два Костромича. Батальон пошел в атаку, мне не умолчать. Как сражались два друга, два Костромича. Конно пушки рокотали, пулемет стучал, но нигде не отставали два Костромича. Вместе письма получали с родины своей, и горели две медали на груди друзей. И одно не поделили, признаемся мы, портрет девушки красивой с родом Костромы. И об этом часто спорят, мне не умолчать, как сражались два друга, два Костромича.